Здравствуйте, друзья. Посмотрите, сколько автобусов с разгвардией и моном пригнали в национальный центр, где выступал Путин. С. Страшно. На, на, на... По плану. На Рафаминск. Забор пусть Позднего путинизма. Не пройдет теперь войско темное. Не проскочит зверь незамеченным. Да что там зверь, муха не пролетит. <позднего путинизма> Адлер, Сочи. Всеми любимый курорт Краснодарского края. Вот, <клев> вторые сутки подряд. Вот люди приезжают со всей России отдыхать, платят бешеные деньги. Ну, и как у нас всегда, все скрепненько. Канализация вторые сутки течет. Просто это реальная канализация. Вонь стоит такая, аммиак, все эти шлаки, яды, газы. Все, дышать на, на расстоянии 50-100 метров вообще невозможно. Плюс при, жале, при жаре все это разлагается. Видите, какие потоки идут. Просто караул. И вот это все у нас течет в море. Все течет в море. Сейчас покажу, как это происходит. Чтобы люди понимали отдых по-российски. Вот все это сюда, а потом все это в море. Вонь стоит просто невыносимая. Фу. Приезжайте на курорты Краснодарского края. Милости просим. Нет, уж лучше вы к нам. Директор департамента финансовой стабильности Центробанка Елена Данилова заявила, что 60% россиян закончат выплачивать ипотеку после 60. Это не И ипотека, это Р рабство. Путина убить. Город Долгопрудный. Один километр от МКАД. Это, наверное, настоящая остановка патриота. Рядом туалет. И вот такое здесь болото просто. Краснодарский край. Станица Воронежская. Туалет в местной больнице. Вот так выглядит туалет для посетителей в станице Воронежской. Вот они, двери такие с учеткой. Вот, ну, вот сама больница. Выглядит. А теперь, внимание, вопрос, уважаемые знатоки. Солома для чего нужна? Вытираться? Или для того, чтобы сидеть было мягче? Слава Украине, друзья! Наберить в груды побольше ветря и приберить на всякий выпадок ежу в виде Русский мир в усие окраси. Ну вот и наша ванная комната, которую вы утверждаете, что у нас нету. Это я, красоточка, мочалка. Вот видите, немножко ржавая она, потому что у нас машинка вот сюда вот видите сливает. Silent Hill. Скрепно-болотяна версія. А за ванну, друзі, ви не дивуйтеся. Вони там просто труп розчиняли. Хоч бачите, черевики навіть ще після жмура лишилися. Рома доношує. Ота красовочки Рома чистятиму на роботу завтра в чистеньких штапті. Тут у мене уходові средства стоять, а шторку я хочу голубу сюди повісити підсвіткафелі. Це як дивиться, якщо чесно. Так от як? А от шторку? Ні, ну я би не змінював. Вважаю, що саме ось ця ідеально вписується під цей колір ванної. Уходової средства це, звісно, банка майонезу на болотах. Там традиційно все по -скрєпному. Кати в ванну і митися майонезом. Сьогодні у нас романтичний вечір. Я зажгла свічі, покрасила ванну. Я вже казав, що болотяники навіщось кають у ванну, бо, звісно ж, унітазів вони ніколи не бачили. Але навіщо вони дристають ще на стіни у ванній? Отак, Оп. Рома прийде з роботи і ми залізі в ванну, будемо розслаблятися. Я так розумію, Рома після побаченого і такого от життя готовий залізти в ванну і розслабитися там лише винятково разом із з Поп'ємський чай, оскільки ми не п'ємо. Такий от невеликий, уютненький вечірок по домашньому буде. Поп'ємо чайку. А в ванній акуратно причаївся, як болотяники кажуть, воднік, якого ще називають бульбулятор. Ех, ну пощастило ж, ромці. Ну погодьтеся, друзі, та що ми тямимо у справжній болотяній романтиці? Рома приготовив отакі от шоколадні палочки для нашої сладкої парочки. Ромка просто напружувався, неабияк, щоб ці палички приготувати і щоб вони вийшли. Головне, довго відео не знімати і вже їсти ці палочки. Ну, поки вони ще тепленькі. Зараз ми поп'ємо кофе і будемо пити чай. Поп'ємо чай. поїдім палочки, а наступного разу, як їм вже пощастить, палочки будуть вже із шоколада. Вот, в принципе, как обещала, комната моего подростка. Вот кровать. Спасибо сегодня за правил. На столе даже немножко прибрался, молодец. Ну, а так, в принципе, остальное без изменений. Сейчас шкаф покажу, в котором у нас школьные принадлежности должны храниться. До школы еще неделя, еще как бы не все прикупили, осталось еще два карандаша взять и линейку. Так. Ну вот как-то так. Здесь у него игрушки уже, видите, заплесневели, уже не играет, он у нас взрослый. Веник в углу, полы подметать мы, конечно, не любим. Видите, какие у нас полы? Как-то так. Я вот в тапочках здесь хожу, потому что боюсь на что-нибудь наступить у него. Вот это его стол рабочий. Здесь мы уроки должны делать. Ну, еще пока вот не приготовил телевизор. Телевизор мы смотрим, конечно, с двух ракурсов. Два улевца и линейку осталось прикупить. Каже, болотя на мать. Алисудячий, житла ее детыны. Вони, вочевидь, там зайві. А так, знаєте, загалом на цьому відео мені все подобається. Єдине, що паростки картоплі можна прибрати. І в коментарях глядачі почали писати їй, що її дитина живе в гаражі. В коментарях пишете, що я плохая мать, у ребенка антисанітарії. А що не так, я не розумію? У нього є комп'ютер, карандаші лінейки, у нього є мебіль. крыша над головой в конце-то концов что не так бардак где бардак люстру мыли в ноябре я считаю совсем все нормально куда органы опеки смотрят вы говорите органы опеки прежде чем его вернуть пришли посмотрели ну немножко конечно сказали прибраться но мы это сделали все нормально ребенок в семье все хорошо Плакат собі купив з Аліекспресо сам потер поставив. Не знаю, ну треба бути добреє, народ. Будьте добреє. Ви знаєте, я абсолютно з нею погоджуюсь. Там достатньо, от просто крісло трішки посунути, і так все буде ідеально. Є крісло, є духовка. Ну, що іще потрібно болотяній дитині для повноцінного розвитку. Вы ошибаетесь, ребенок питается хорошо, Пельмешка кушает, молочко пьет. Доширак это редкий, исключительный, я бы даже сказала, случай. В основном, когда я домом занимаюсь, тогда он может приготовить себе ланчбокс. Тут есть одно маленькое уточнение. Вода после болотяных пельменей, это же никак не молоко. А волосина в тех же пельмехах, это такой вид приправы. И наконец, становится понятно. Чему у них такая кухня? Может, кто подскажет, как можно замаскировать или убрать вот эту вот ужасную трубу из фольги, которая идет через весь кухоник от вытяжки и уходит в вентиляционную шахту? Вот. это очень-очень нелепо смотрится на моей кухне. Может, есть идеи у кого? Не зараз, Фред. Друзі, у вас будуть коментарі, що можна порадити цим болотяникам. Я впевнений, що ви дуже багато їх захочете написати. У мене є парочка порад для неї. Ну, от, наприклад, від'єднати трубу від унітаза, і далі вже ніхто на вентиляцію звертати уваги не буде. Або Унітаз поближче до столу пересунути. Ну, на еще час гаяти після приему їжі, а в них ще виявляється є навіть балкон. Вышли на балкон подышать воздухом, на улице хорошо, свежо. повешали вот такую вот тюль, чтобы комары не летели. Под балконом у нас вот такие замечательные виды. Распустились одуванчики. Тюль сьогодні для болотяників називається антидронова сітка. Два в одному дуже зручно і ніби заспокоює від українських дронів і для Ромки, щоб не втік з такої краси. А Ромка то який не промах! Як же класно бояру від дружини замаскував під йогурт. Друзі, ви отримали порцію позитиву з життя цих болотяних тварин. Просто поставте вподобайку і прокоментуйте. Лайк плюс коментар. Це дуже допоможе, бо алгоритми Ютуба люблять саме таку комбінацію і просувають це відео вгору. І підпишіться на наш канал. Тут буде ще багато подібного і цікавого. І ці от окупанти прийшли в Україну. Порядки наводити, для них може бути лише два побажання. Ніколи не покидайте територію Запорєбріка. і більше ніколи чуєте ніколи не розмножуйтесь. І як вам? Як ребенку в кімнату зайшла? Покажу. Біжить ручей, нічого ручей, і я этой Да ну нахер! Донула. Ты видел? Ты видел? Евгений Анатольевич Бугаев показывает, в каких условиях живут будущие миллионеры. Представляете? Представляете? Я Евгений Анатольевич Бугаев. Иду на СВО. Вот нас в, в таких условиях содержат. Посмотрите, решетки, как в тюрьме. Дальше смотрите. Ведь мы вот так спим. Вот так спят миллионеры на загнивающем Западе. Вот так спят миллионеры в процветающей России. Вот это наш постельный. Вот на СВО. Это наши постельные принадлежности. Мы на них спим. Вот. Посмотрите, пожалуйста. Это вот окно. Вот еще человек без ноги лежит. В таких условиях. Будущая элита России на меньшее по статусу не положена. Вот с ногой тоже лежит человек, а это вот решетки у нас на дверях. Вот стоит рукой человек, а это вот мы воду пьем. Вот смотрите, сколько у нас воды, много, вообще прям много. Дальше, это вот у нас, это у нас туалет. Да нормально, нормально. Самое главное Адаму Кадырову 20 миллионов долларов на свадебные часы насобирали. А в туалет можно и на ведро сходить. Ничего страшного. Мы его не выносим, потому что нас не выпускают отсюда. Извините, пожалуйста, примите меры. Мы уже трое суток не едим. Нас не выпускают. Это мы вот военные такие. Мы на войну едем защищать Россию. Защищать Россию едете? От чего? От алкашей и бездомных на улицах. Нам пиздец. Топ-менеджеры Газпрома не знают, куда девать 60 миллиардов нераспроданного российского газа после потери европейского рынка. Ну, в самом деле, не людям же в дома газ провести. что у нас в Благопрудный, в это так называемая станция распределения собственника АО «Газпром». Вот. Это территория. Пусть она на продажу. Пожалуйста. Продается. Терминал. Все это продается. Поиграли в нефтегазовую сверхдержаву. И хватит. Всем здрасте. Вон там земля спорта написана. Вот недавно был день молодежи, и у нас тут в селе была ну, сельская олимпиада. И вот, спортсмены оставили. Не убрать за собой, ничего. Хотя там мусорка есть. Там мусорка. Но нет, надо здесь оставить. Скреп, так по-домашнему. Ну как-то слабенько тренировались ваши спортсмены. Такими темпами Дмитрия Алкоголича им не догнать. Нам нужен прорыв. Путина убить. Спасите. Нам пиздец.